Что ты Нет, делаешь? подожди, я же еще не закрыла. Вот, хоп, хоп. А теперь вот это. Только вот сюда надо переворачивать. Нет, вот так вот. Вот так. Давай. Щелк. Все. Садись. Пойдем. Давай. О, какой пар пошел. Что надо делать? Дышать. Носиком дышим. И Ротиком ротиком. выдыхаем. А потом ротик. Всем дышим. И ротиком, и носиком дышим. Ой, молодец какой. Лечимся, да? Это называется ингаляция. Угу. Небулайзером. Нет, ты не нажимай тут на кнопочки. Будешь нажимать, он отключится. Хорошо? Ты будешь много лететь. Я могу просто тебя подержать, если тебе так удобно будет. Угу. Мама. Сколько длится? 10 минут, да, по-моему, Ну, ингаляция? да. Дыши давай. Ручку убирай оттуда. Все, молодец. Мой молодец. Это чем? Лазолваном, да? От кашля? Здесь лазолван и физраствор получается 1 к 1. 2 миллилитра. Еще Так, надо, стоп. Кирюх. Иди Еще сюда. надо дышать. 2 миллилитра этого, да, лазолвана для ингаляции и 2 миллилитра физраствора. Ротик прям открывай пошире. Ротиком дыши. Ой, так. Ты как пар идет. Еще надо, Кирилл. Надо, это Еще мало. надо. Ты чего? 10 минут надо. Чтоб кашля потом. Мама тогда. Сына, Чего? ну, пойдем дышать еще. Пойдем? Сейчас. Пойдем. Я не спешу. Я за рулем. Ну все, папа тебя держать тогда будет. Да? Папа тебе кто? Отец. Нет, дружище. Ну-ка скажи, кто тебе папа? Подружище. А? Дружище. Кто дружище? Папа. На, дружище. Все, давай дыши. Я сам. Сам держи, хорошо. Только на кнопки не нажимай, так сам держи. Ох ты, какой самостоятельный, да? Все, садись. Садись, присаживайся. Я сам. За что меня